Так, все заработало? Все заработало. Доброе ранница, доброе утро. Guten Morgen. Что там еще по-английски можно сказать? Good morning. В общем-то, для тех, кто уже в теме, мы сейчас начнем заниматься. У нас на все про все 10 минут. Для тех, кто не в теме, сейчас у нас разбудильник. Это такой мой благотворительный проект, когда я с утра провожу 10-минутные коротенькие зарядки с целью того, чтобы взбодрить вас и подготовить к новому такому бодрому дню. Зарядка сама по себе подразумевает, что мы должны проснуться, разбудить свое тело. Это не должны быть какие-то сильно интенсивные упражнения. Сильно интенсивные упражнения лучше оставить уже на вторую половину дня или, не знаю, после завтрака плюс 2 часа. Поэтому мы начнем с пассивного. Мы уляжемся на спину. Хорошо, уже хорошо. И будем вытягиваться всем телом. Вот представьте, вы еще только проснулись, и вы еще таким бревнышком лежите в кровати. Самое первое, что вы можете сделать приятно. Обычно это происходит интуитивно, и люди это чувствуют. А лучше всего это чувствуют кошки. На них глядя можно понять, насколько это приятно. Итак, мы со вдохом подтягиваемся, удлиняясь, с выдохом расслабляемся. Делаем 5 раз таких подтягиваний. Приятно, нежимся, балдеем. Еще 3. 2. Не форсируйте дыхание. Двигайтесь в том ритме, в каком вы дышите. И еще 1. И теперь мы добавляем диагональное вытяжение, то есть мы одновременно пяткой левой ноги и правой рукой тянемся в противоположные стороны, как бы растягивая свое тело по диагонали. Расслабились. Другая сторона. Другая диагональ. Левая нога, правая рука. Правая нога, левая рука. Еще по одному движению. И последнее дыхание. Также вдох. Такое вытяжение. Выдох. Упасть. Сгибаем ножки в колени, подтягиваем к себе, отрываем лоб от пола, поднимаем голову, подтягиваем лоб коленком. Задержитесь на мгновение. Уже хорошо, уже вы ощутите, как тянутся мышцы вдоль позвоночника, как включились мышцы брюшного пресса, шея. Все уже просыпается. Аккуратненько, медленно, мягенько. Оп, перевалились на бочок. И здесь локоточком оттолкнулись, покатились на другой бочок. Оп. Еще немножко катаемся, будьте осторожны, на сильно твердой поверхности прям это не делайте, чтобы ваши бочки потом не печалились по этому поводу. Шик, шик. Такой приятный самомассаж. Шик. Теперь делаем за счет инерции, переходим к такому перекатыванию. Каждый позвоночник касается пола. Пользуйтесь инерцией именно потому, что, может быть, сначала сразу не получится сделать эти упражнения за счет мышц брюшного пресса, но будьте осторожны, потому что когда мы сильно увлекаемся инерцией и все-таки мы мышцами тела не контролируем то, что с нами происходит, можно тут укатиться больше, чем нужно, и немножко себе сделать больно. А кроме того, еще головой неудобно крутить, когда надо слушать и что-то делать. Это не очень удобно. Еще пару движений. Шик. Снова стелим позвоночник, опускаем стопу на пол. Можно поставить их немножко шире, подальше от ягодиц и шире в сторону, шире таз. Руки уводим вдоль туловища ладошками вниз, со вдохом таз поднимаем. Фиксируем крайние верхние точки, с выдохом опускаем. Вы прям так представляете, как ваш позвоночник такую волну совершает в обоих направлениях. Вверх подъем, вдох. Выдох, опускаем. Еще вдох, подъем. Выдох, опускаем. Вдох. Выдох. Синхронизируйте с дыханием. Вдох. Выдох. И еще один вдох. Задержите сверху. Найдите максимально
в такое высокое положение, куда вы можете уйти и задержаться. Послушайте свои колени, они не должны испытывать дискомфорта, то есть легкое натяжение связок пусть присутствует, но прям болезненных каких-то ощущений возникать не должно. Если хотите еще добавить ощущение, оторвите пятки от пола, приподнимитесь на пальцы, потопайте, так, знаете, пяточкой, тик-тик-тик-тик, сделайте по 5 движений, буквально тоже очень хорошо активизирует и разбудит наши ноги. Шик, шик. Отлично, прекрасно, замечательно. Теперь укладываемся, вытягиваем ноги, руки по-прежнему вдоль туловища. Но видите, прям преимущественно сегодня в положении лежа. Медленным движением поднимаем ногу до максимального положения, куда вы ее можете поднять. По возможности колено держим ровненько. В крайнем верхнем положении натягиваем носок на себя. Вот здесь фиксируемся. Ощущаем каждое вот приятное ощущение, возникающее. Ощущаем каждое ощущение. Вот сказала. В общем, натягиваем носок, с выдохом уходим вниз. Там ножка повисла над полом. Опять медленно поднимаем вверх, носок натянут. Здесь в крайнем положении меняем положение стопы. И таким вот медленным движением за счет работы мышц ног мы работаем ногой. Медленное движение. Еще 3 медленных движения. Вот этот вкусный переход, когда носок, стопа меняются местами в пространстве. 3. И теперь мы совершаем это движение за счет маха. То есть вы стараетесь так баллистическое такое движение совершить активно, ногой махнуть, не забывая про смену стопы. Оп, оп. Еще. 3, 2, 1. Вах. Классно. Бросили одну ногу, сравните ощущения со второй ногой. Летим дальше, другая нога. Вы так пишите что-нибудь. Я не сразу могу посчитать, но я в конце обязательно прихожу и читаю. То есть у нас уже минут 5-4 прошло. Мы вторую ногу то же самое совершаем. Пока медленными движениями, чтобы уже прочувствовать все слегка. Оп. Оп. Еще одно медленное и переходим к маховому движению. Оп. Оп. Еще чуток. 3, 2, 1. Классно. Соединяем, поднимаем стопы. В пол соединяем их вместе, разводим колени в сторону. Вот прекрасное тоже упражнение. Прям лежи, не хочу. С утра то, что доктор прописал. Лежишь себе, наслаждаешься, солдат спит, работа идет. Все, что надо. Но так как у нас 10 минут, и нам нужен экшен, несмотря на то, что зарядка, вы же смотрите, что мы делать будем, то скажет о том, что мы 10 минут лежали. Мы переворачиваемся на... Чего? Ну куда? Ну вот куда? Вот сюда переворачиваемся. На живот переворачиваемся. Хотя можно было еще пресс немножко покачать, глубокий. Ладошки вдоль груди. Руки прижаты к туловищу. Медленно со вдохом начинаем распрямлять руки, насколько получится их распрямить, не оторвав при этом лобковую кость от пола. Возможно, это не сразу получится, тогда руки сюда сползут. Сюда немножечко вперед больше будут. Если все хорошо, висим, наслаждаемся, можно голову запрокинуть, можно подбородком потянуться в потолок. Если не очень все это хорошо, то можно просто вытягивать макушку вверх. Если тоже не очень хорошо, можно прям локти поставить на пол, причем чтобы локтевой плечевой сустав на одной вертикальной линии были, и при этом грудину толкать вперед. Вот тоже прям вот хорошо, вкусно. Идем теперь дальше, уводим таз назад, вытягиваем спинку, усаживаемся пятками на ягодицы, переходим в кошечку, выдох, круглая спина, вдох, прогиб, выдох, круглая, вдох, прогиб, еще выдох, вдох, выдох, вдох, превосходно. Идем дальше, ставим стопу в упор, переходим собака попой вверх, постепенно пятка все ближе, приближается к полу, что у меня с языком сегодня. Надо язык размять. Надо специальное упражнение для языка, называется скороговорки. Какую надо вспомнить? Про дрова, помните?
на дворе трава, на траве дрова. Не руби дрова, на траве двора. Вот так. Ты еще 5 раз повторить. Было бы самое то, да. Так, с последним идем одной ножкой вышагиваем вперед. Опускаемся на колено второй ноги. Стараемся так расположить себя, чтобы вот эта нога, бедро было перпендикулярно полу. Вторую ножку ставим на пятку, или если вам уже будет хорошо, ставьте ее на полную стопу. Ручками вдоль, в разные стороны вдоль ноги. Делаем несколько пружинистых наклонов вниз. Несколько. Давайте будем делать 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задержитесь. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Выходим в вывод. Руки по разные стороны. Стоим 10 секунд. Колено позади прямое. Пяткой нажимаем назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Разворачиваемся другая сторона. Опускаем колено. Таким же образом перпендикулярно бедро к полу. Здесь нога прямая, на носки, на пятке или на всей стопе. Если гибкость еще не очень радует. И пошли у нас 10 наклонов к ноге. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лежим максимально низко на бедре. Наслаждаемся. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Выходим, руки по разные стороны. Отрываем колено. Сильно там колени себе не отрывайте, а вот от пола можно отрывать колено. Распрямляем колено задней ноги, пяткой нажимаем назад. 8, 10, 9, 8, 7, 6, 5, как мы там успеваем, 4, 3, 2, 1. Разворачиваемся через центр. Садимся на одну ножку. Вторую по возможности разворачиваем носком вверх по возможности. Если она вот здесь закрыта и вообще в принципе вот так уже хорошо сидеть, супер. Сидим, наслаждаемся. Свой вариант. Перекат на другую сторону. Я даже не говорю про пятку. Если поставиться, супер. Не стало плохо. Не все сразу. Чик. Еще одно движение. С переходом на другую ногу. Так, тазиком вверх. Корпусом повисли вниз. Повисите мгновение. И медленно с круглой спинкой, позвонок за позвонком. Идем вверх. Хо-хо! Собираем ноги. Мы бодрые, веселые. Бегу смотреть, что там происходит. О, привет всем, кто тут есть. Ну, немного нас сегодня. Но, тем не менее, спасибо тем, кто был. До новых встреч. Кто еще не занимается зарядкой, у вас есть такая возможность. Буквально на следующей неделе я перейду на еще новую площадку, где дополнительно об этом сообщу. А в дальнейшем это будет, к сожалению, закрытые мероприятия, на которые можно будет попасть. Ну, если захотите, постучитесь ко мне на patreon.com. Там будет опция, стоить она будет $1, и можно будет регулярно заниматься зарядкой. Скажем так, с обратной связью по факту. Ну, и можно также активно тренироваться. Если вы хотите более быстрых перемен в своем теле, то для этого нужно потратить немножко больше времени. Ну, часа 3 в неделю это идеально, часа 2 в неделю это тот минимум, без которого смысла нет ничего начинать. Так что доброго утра, дня и до новых встреч. Пока.